Tesoro Labera Spectrum – механическая клавиатура с потрясающей подсветкой и всеми самыми нужными функциями, которые так нужны геймерам. Основные материалы покрытия — это пластик, лицевая панель сделана под металл. Испачкать поверхность отпечатками пальцев довольно сложно, ведь они практически не остаются на данном покрытии. Раскладка стандартная, шрифты длинные, Enter одноэтажный, F1 строго над двойкой. Также F-ки выполняют дополнительные мультимедийные действия в сочетании с кнопкой FN. Справа вверху есть специальный хаб для USB устройств, а также 3,5 мм разъемы для вашей гарнитуры. Теперь не нужно тянуться к системному блоку, дабы подключить наушники. Клавиатура имеет на вооружении синие механические переключатели Kailh с громким, четким щелчком и ощутимым тактильным нажатием. Labera обладает RGB подсветкой, доступно 16,8 миллионов оттенков, плюс каждую кнопку можно подсветить отдельным цветом. Для того, чтобы можно было выполнить все эти манипуляции, нужно установить фирменное программное обеспечение Tesoro и настроить не только подсветку, но и всю клавиатуру целиком, от переназначения клавиш до записи макросов под определенную игру.